Aziz va muhtaram vatandoshlar, qadrli do'stlar. Jonajon vatanimizga yangi yil kirib kelmoqda. Siz azizlarni, mutabar nuroniylar, mehribon opa-singillarimizni, azmi shijoatli yoshlarimizni, ko'p millatli butun xalqimizni ushbu qutlug' ayyom bilan samimiy tabriklayman. Barchangizga sihat salomatlik, tinchlik, xotirjamlik, baxti saodat va farovonlik tilayman. Ming shukrki, turli muammo va qiyinchiliklarga qaramasdan 2017 yil mamlakatimiz uchun tinch, har tomonlama omadli va barakali bo'ldi. Biz taraqqiyotimizning yangi davri, yangi bosqichiga qadam qo'ydik. Xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yilida oldimizga qo'ygan vazifalarni bajarishga bor kuch va imkoniyatlarimizning safarbar etdik. Xalqimizning fidokorona mehnati bilan 2017 yilning barcha sohalarida yorug' yuz bilan yakunlashga erishdik. Eng muhimi, davlatning xalqqa munosabati o'zgarmoqda. Xalq degan tushunchaning qadri yuksalmoqda. El yurtga xizmat qilish hayotimiz mazmuniga aylanmoqda. Bularning barchasi odamlarimizning kundalik hayotida o'z amaliy ifodasini topmoqda. Ularning ertangi kunga ishonchi yanada mustahkam bo'lmoqda. Tashqi siyosat sohasidagi faoliyatimiz ham aytish mumkinki, g'oyatda samarali bo'ldi. Ayniqsa qo'shni davlatlar bilan munosabatlarimiz yangicha ruh va mazmun kasb etmoqda. Bu esa mintaqamizda o'zaro ishonch, do'stlik va hamkorlik muhitini yanada kuchaytirish uchun mustahkam zamin bo'lmoqda. Biz strategik yo'lni 2018 yilda ham ishchil, faol davom ettiramiz. Fursatdan foydalanib, uzoq va yaqin barcha mamlakatlar xalqlarini ham yangi yil bayrami bilan tabriklab, ularga tinchlik va ravnaq tilaymiz. Aziz yurtdoshlar, biz yangi 2018 yilga faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb nom berdik. Biz buyuk kelajagimizning aynan mana shunday yuksak maqsad va g'oyalar asosida barpo etamiz. Xalqaro maydonda keskin raqobat kuchayib borayotgan hozirgi vaqtda bu eng to'g'ri va samarali yo'ldir. Shu ma'noda 2018 yil O'zbekiston taraqqiyotida hal qiluvchi yil bo'ladi deb aytishga barcha asoslarimiz bor. Yangi yilda ham xalqimiz hayot darajasi va sifatini barcha toifadagi aholimiz daromadlarini oshirishga alohida ahamiyat beramiz. Yurtimizda tinchlik va barqarorlik, millatlar va elatlar o'rtasidagi totuvlik, o'zaro hurmat va mehr-oqibatning mustahkamlash asosiy vazifamiz bo'lib qoladi. Chet ellardagi vatandoshlarimiz bilan aloqalarni kengaytirishga yanada katta e'tibor qaratamiz. Ishonaman, 2018 yilda barchamiz birgalikda o'zimizni ayamasdan mehnat qilib, o'z oldimizga qo'ygan vazifalarni bajarishga albatta erishamiz. Уважаемые соотечественники, дорогие друзья, через несколько минут в нашей прекрасной стране наступит Новый год. От всей души поздравляю всех вас, наших уважаемых отцов и матерей, дорогих женщин, нашу молодежь, весь многонациональный народ Узбекистана с этим замечательным праздником. Желаю всем вам крепкого здоровья, мира и благополучия. Мы вступили в новый этап нашего динамичного развития. В год диалога с народом и интересов человека мы задействовали все возможности
для достижения наших высоких целей. Благодаря самоотверженному труду нашего народа, уходящий год, несмотря на отдельные проблемы и трудности, стал для страны в целом успешным. Самое важное, меняется отношение государства к гражданину. Главным жизненным принципом для нас стало служение народу. Все это отражается в повседневной жизни людей. Растет уверенность в завтрашнем дне. В 2017 году плодотворной была и наша внешнеполитическая деятельность, особенно в отношении с соседними странами, которые развиваются на принципиально новой основе. Это способствует дальнейшему укреплению в нашем регионе обстановки взаимного доверия, дружбы и сотрудничества. Такой стратегический курс мы последовательно и активно продолжим и в 2018 году. Пользуясь случаем, искренне поздравляю с Новым годом народы стран дальнего и ближнего зарубежья. Желаю всем мира, спокойствия, благополучия и процветания. Дорогие соотечественники, мы назвали новый 2018 год годом поддержки активного предпринимательства, инновационных идей и технологий. Сегодня, когда мы строим наше будущее, мы должны ориентироваться именно на эти приоритетные задачи. Это самый правильный путь, особенно в нынешних условиях обострения конкуренции на международной арене. В этом плане мы имеем все основания утверждать, что 2018 год станет решающим в развитии Узбекистана. В новом году особое значение для нас, как и прежде, будет иметь дальнейшее повышение уровня и качества жизни реальных доходов всех слоев населения. Главной задачей для нас останется укрепление в стране атмосферы мира и стабильности, межнационального и гражданского согласия. Мы уделим особое внимание расширению связи с нашими соотечественниками за рубежом. Уверен, что все вместе за счет самоотверженного труда мы достигнем новых рубежей, которые определили для себя на 2018 год. Дорогие друзья, в эти яркие мгновения мы с новыми мечтами и надеждами вступаем в Новый год. Искренне желаю всем вам семейного счастья, успеха вашим детям и внукам. Пусть в нашей стране всегда царит мир, благополучной будет жизнь нашего народа. С Новым годом вас, дорогие мои! Азиз ва мухтарам ватандашларым! Манашу нуравшан дакикаларда хаммамыз изгу орзу умитлар билан янги 2018 йилга қадам қоймоқтабыз. Менің ниятым, тилагим шуки, хар бир оила, хар бир инсон мурод мақсадига етсин. Барчаңызга дунёдаги энг катта бахт, оилавий хотиржамлик, фарзандлар ва набиралар бахту камолни кўриш насиб етсин. Юртимиз тинч, халқимиз омон бўлсин. Янги йил барчамизга муборак бўлсин.